Ну чё ты? Живая? Харита! Иди сюда. Иди сюда. Иди. Что ты маленький? Плохо тебе было? Что нажралась вчера? Убежала от меня. Бессовестная девочка. Бессовестная. Всю ночь было ей плохо, ее трусило. Доброе утро, мои любимые. Доброе, прекрасное утро. А я остаюсь с тобою. Ой, выходи. Давай, закрой дверь. Иди. Иди. Доброе утро, мои любимые. Мужик что-то там тырит у меня из урны. Мужчина, оставьте что-нибудь мне. Доброе утро. У нас с вами сегодня, мои любимые, вторник, 10 января 2023 года. Не забудьте поздравить Агафью обязательно, Александра, Игната и кого? Никанора. Опять? Никанора. Солнце взошло в 8:53. Что-то я не видела солнца. Где солнце? Нету. Надурили опять. И зайдет в 16:20. У нас хурделя, снег идет, темнота. Машины с фарами ездят, с включенными. Пойду Бусе за едой. И молоко надо купить, закончилось. Ждать, Харита, ждать, сейчас приду. Пойдемте, мои любимые. Прогуляемся. Посмотрим, что там. Я утром гуляла с Харитой, там такой ветрюган, такой снег. Не знаю, может сейчас уже нету. Посмотрим. Все замело. И снег с дождем. Больно. У нас зима вообще. Смотрите, не видно ни поребриков, бордюров, ничегошеньки. О. Хотела вынести им горох, но я его замочила, он еще твердый. Мне кто-то посоветовал, чтобы я замачивала, чтобы он был мягенький, горох, кормить голубочков. Водичку надо тоже купить. Что-то у меня наушники разговаривают в ушах. Надо капюшон надеть. Реально очень сильно метет. Сейчас моя шапка вся мокрая. Еще и наушники заметет. Заметает зима. Заметает все, что было. Огромные такие вороны. До тебя. Фу, она прям лететь не может, ее ветер сдувает. Знаете, вон она села на крышу. Тарари, тарара, тарари. Ой, боже, как скользко. Короче, пойду в Магнит схожу. Потому что мне сказали, что там акция вроде как по 14 рублей. Есть еда для Буси. Я вчера купила ей 3 этих пакетика. Нет, 3 даже. 1 притащила, 4. 3 с лососем и 1 с говядиной. Я так ей открыла говядину, она такая понюхала и на меня так посмотрела, как будто я у нее утопила всех детей. Вообще реально она на меня так посмотрела. Ты че больная? Что ты мне подсовываешь? И не ела.
Вот, а Харита, не знаю, когда убежала от меня ночью. Видать, сожрала какую-то гадость. Ей всю ночь было плохо. И Юлька ей, не знаю сколько часа, 2, может 3, наглаживала животик. И она скулила и трусила ее реально как... Не знаю, что. Сейчас вроде полегче. Сходили с ней, погуляли немножко. Вот так вот сбегать от меня. Кто от меня сбегает, тому все. Я помню, как я с Санькой приехала в Ливан в 2007 году. И мы так подходим к магазину, в котором я отработала 12 лет. Вообще, я так говорю, 12 лет. Как один день. Вот. И он так выходит, бывший из магазина. А мы с ним понюхал мне так по плечу, маленькая, низенькая. И он на нее так смотрит. И потом так на меня так прищурился. На меня смотрит и говорит: «Що? Бегала от мене? Бросала мене?» И мы с Санькой как начали ржать. Она ему говорит: «Как это она может тебя бросить? Ты чё, чемодан или окурок?» Он говорит: «Что ты? Она вообще всегда делает, как она хочет». А Анька говорит: «Ну так это самое ценное в человеке, когда он делает то, что он хочет». Он говорит, на меня смотрит и говорит: «Что? И подружки у тебя тоже так тупые, как ты, не слушают свой мужчин. В Коране написано, что мужчин — это Аллах для женщины. Она должна слушать его. А он ей все рассказывает, как правильно, как надо, и так, и так». Вот так вот. В общем, мы с Нютой наржались с него. Потом он мне говорит: «Ну что, сидишь так полчасик в магазинчик, я бегу домой, пописаю и так покушкаю». Вообще пипец. Вот так вот. Я ему говорю: «А дома тебе не надо там убрать?» Он говорит: «Надо». Анька говорит: «А побелить?» Вот, приехали специально в Ливан, прилетели, чтобы тебя убрать. И тут в магазинчик в твой посидеть полчасика, пока ты пописаешь. Ой, жесть. Да, все завалено. Как вот тут идти? Не видно, куда ногой ступать. Ой, жесть. Сейчас 10 градусов у нас. Но это нормально. После 28 просто очень сильный ветер. И снег такой болючий. Очень болючий. Ну все, я уже пришла в Магнит. Видите, как тут все в пешей доступности, как везде пишут. Хора все время заскакивает в комнату и сразу бежит к Бусе. Иногда хочет ее схватить. Иногда, когда Буси нет на месте, она хочет деток понюхать, полизать. Вот. И я по инерции все еще ищу какое-то
жилье. И даже очень много нахожу с этим, как его называют? Здрасте. Очень много нахожу, где с животными можно. Ну, какие прикольные цветочки. Да. А эти все испортились. Не знаю, или их не поливали, или они замерзли. Чего только. Зеленые бананы, груши, виноград, яблочки, картошечка. Мандаринки 98. Лучшая цена. 89. Фу. Че это я наговариваю? Так, я пришла зачем? Я пришла к тебе с приветом. Рассказать, что солнце встало. Что оно каким-то светом по чему-то там пролепетало. Так, подождите. Молочко. Тетечка, проходите. Молочко. Не буду в бутылках брать, у меня бутылки есть. Возьму в пакетике, оно получается дешевле. Рублей на 12. Да, какое число? Смотрим число. Число 5 января. Ну что, нормально. Посмотрим здесь. Тут 7 января. Конечно, 7 нам подходит больше, чем 5. Так, берем. Где тут еда? Для кошенят. Для котиков. Ну, я не знаю, где тут в этом. Может, я ее уже пролетела. Не вижу. Тут вот детское все, фрутоняня, не знаю чего. Может, там. А там вроде хлеб. Сейчас гляну. Че мне? Прогуляться. Так, да. Тут печеньки, хлеб, яйца, молоко, сметана, кофе, чай, бисквитики. Не вижу, где еда кошачья. Кто видит, кричите. Да, может, тут где-то. Нет, тут сладости. Тут сладости. Тут сковородки и всякие авантюреи. Блин. Шампунь. Как у меня говорила бабушка. Шампунь. Так. В общем, я не нашла. Еда. А вот тут. Тут? Да, тут. Тут. Вот тут по 29. Здесь скидка по 25. Курица, и она такое не ест. Она такое не ест. Это по 29, это по 29,35. Вот это еще по 18. Собачьи чапи тоже не ест. Ну, в общем, вот по 29. А вот по 20 есть выгодно.